Всем привет, дорогие друзья, с вами Никитос, и сегодня новый влог, сегодня новое видео на моем канале. И я снимаю это видео после того, как я выложил то видео, на следующий день. И вы не набрали то количество лайков, и я снимаю сейчас просто так. Скукоты, мне просто нечего делать, я решил для вас заснять влог. Я думаю, вы уже поняли, куда я иду, я не буду говорить, вы просто уже все поняли. Я сегодня ездил в лес, нет, я ничего не врал, я ездил в лес, я все-таки устал, съездил я в лес. Я стал снимать там, но я посмотрел, что там какая-то полнейшая дичь, то есть там материал очень тупой, я не захотел его вообще вставлять вот это видео, заливать его на YouTube, я просто не стал этого делать, и сейчас просто от скукоты снимаю видео. Набрал я лисичек килограмм 380, вроде за 2 часа очень мало было их. Я изо всех сил старался собирать. Думаю, завтра тоже съезжу, насобираю. Лисичка у нас была по 36 тысяч. Сдал я всего на 50к. 50к это где-то $2 с чем-то. Маловато вообще. Просто лисичек не было. Жесть полнейшая. Думаю, завтра съезжу хотя бы настолько же насобирать. И все. Теперь я сейчас пойду до бабушки, как вы и догадались, и что-нибудь там поделаю. Засниму, наверное, для вас что-нибудь. А всем приятного аппетита, кто кушает, и приятного просмотра этого влога. А я пошел. Он на меня не нападет. Нападет, я пошли. Пошли снимать. Я не пойду. Отойди, Люка. Не мешай. I'm OG, y'all new to the game. I'm OG, y'all new to the game. New.
I'm OG, y'all new to the game. I'm OG, y'all new to the game. G. Вот и все. Пришел я уже, точнее, приехал уже с бабы, как вы уже видели. Приехал, вот только приехал и начал снимать для вас. Это заснял у вас у бабушки вот этот кусочек, как я и говорил. Ну, вы все сами уже видели и посмотрели уже. Сейчас я думаю, буду монтировать вот эту вот часть ролика, которую я сейчас заснял. Смонтирую ее, а потом, может, пойду засниму для вас еще что-нибудь, приду домой, смонтирую. Сегодня я не обещаю, но вроде бы, ну, как получится у меня, будет у меня настроение или нет, я его полностью смонтирую или не полностью, но я постараюсь полностью его смонтировать, чтобы для вас этот ролик уже вышел сегодня. Я хочу записывать для вас ролики ежедневно, то есть каждый день, но так как либо у меня нет нужного ну, то есть нет времени у меня достаточно, но бывает тот день, который там скучно, нечего снимать, вообще дичь какая-то полнейшая, и, ну, просто, вообще просто сидишь, ты просто сидишь сам дома, и тебе уже нечего снимать, и что вам показать. И я хочу, то есть, поставить так, чтобы я, ну, постараться хотя бы. Я не говорю, что там буду каждый день, ежедневно, прям в такое-то время, только один день прошел, сразу же выпущу. Я просто говорю, я хочу, но я не говорю, что я буду именно всегда. Я просто хочу, я постараюсь, но я не обещаю то, что я буду выпускать ежедневный ролик. Как будет материал капать, так я и буду и выпускать для вас эти ролики. Еще хотела у вас спросить одну вещь. Если вы хотите, чтобы я записал видеоролик в лесу, то напишите, пожалуйста, мне в комментариях. Я все комментарии прочту и посмотрю там, прочту, и если будет положительные отзывы, если вы хотите, то я обязательно засниму. Я не говорю, что я на следующий день буду снимать его. Я буду снимать, когда я захочу, когда мне не будет скучно, и тогда, когда будет нормально, будет шикарно, чтобы вам подать это, чтобы вам понравилось, а не то, что я просто сейчас засниму дичь как полнейшую и просто залью на канал. Кто это смотрит? Кто эту дичь будет смотреть? Я просто хочу тот момент, тот кусочек взять, чтобы взять и залить нормальный видосик для вас. Так, если вы хотите, то напишите в комментариях, я прочту, и я не знаю, но я, наверное, буду снимать через 2-3, я завтра тоже в лес поеду, не знаю, если у меня будет настроение записать ролик, я обязательно запишу. Если нет, то я не буду записывать, я запишу когда-нибудь позже. Этот ролик точно будет. Если нет, не точно. Если вы захотите, то он будет. Если нет, то его не будет. Ладно, а я пошел монтировать вот эту часть, которую я сейчас снимаю и снимал. Я ее смонтирую, потом пойду снимать что-нибудь другое для вас. А вам удачного просмотра. Я уже говорил это в каждом ролике, говорю удачного просмотра. И сейчас же повторю, удачного просмотра этого влога. А я пошел монтировать кусочек этого влога. Вот и все, дорогие подписчики. Сходил я уже на улицу,
погулял, но ничего так для вас и не снимал. Если бы было что снимать, я бы обязательно для вас что-нибудь заснял. А так не было, ничего интересного не было. Этот ролик более разговорный был, то есть я вам не показывал ничего, а чисто все это время разговаривал с вами. Нечего вам показать. Если было бы что показать, я бы обязательно для вас что-нибудь показал. А так нечего показать. Есть что, не знаю, я думаю, для вас это неинтересно будет. Но если вы хотите, чтобы я вам что-то показал и рассказал, то напишите обязательно, напишите обязательно мне в комментариях, что вы хотите, чтобы я вам что-то показал. И, напишите в комментариях, чтобы я что-то написал, чтобы я что-нибудь вам показал. И второе, напишите в комментариях, чтобы я вам, чтобы я заснял видеоролик в лесу. Если вам это нужно, если вам это понравится. А этот ролик, как я и говорил, подходит к концу. Нечего было для вас сегодня снимать. Так, чисто спонтанный спонтанный вложик получился. Сейчас буду монтировать этот влог, и сейчас же он выйдет на канале. Даже и дня не прошло, как влог, день не прошел, как я начал снимать этот влог. Ладно, я пошел монтировать и заливать этот видеоролик на канал. А всем удачи, всем пока.